Здравствуйте, здравствуйте. Привет. Как у вас погодка? С праздником. Да, ну спасибо. Интересное начало. Неожиданное. Ну так, праздник же ведь. Ну у вас-то нет. У нас, я русский, в смысле нет. У меня как раз и праздник. А вы в России? Ну я, ну да, но у меня просто Теоретически написано, и фактически, написано, да. Украина. Ну, если... Не, ну, это понятно, что написано Украина, как бы, это да. Я просто к тому, что если считать, что там, где я, там Россия, значит, я в России. А, ну, я ж не знаю, где, а где? А где бы я ни был, там, где я, там Россия. О, ну, а родились где? Родился я в Казахстане, живу в Калининграде, сейчас на работе. Не в Калининграде. Вы военный, что ли? Да. Я понял. Я вас понял. На территории СВО я так понимаю. Да. А в каком звании, Юношу? Ну, давайте, без званий. Фу Фу Мне интересно. Без званий сегодня. Ну, да, ну праздник. я учился. Праздник. Все. Учился на звание. Ну, праздник. Ну, я просто не. Вы выглядите как блогер. Не хочу лишний раз. Нет, я работаю в военкомате, я не блогер. А, ну вот тем более. А что такое? Я нет? учился пять лет. Это же деятельность. не преступная деятельность. Нет, ну, а если тут увидят... Меня и что, расстреля... меня расстреляют вас или что? Ну могут, да. За что? Вы же не разведчик, перестаньте. Нет, ну мало ли что. Сейчас нет. скажу, скажу свое звание. И ну все, если вы разведчик, когда ну, командир там какой-нибудь спецура, то туда, конечно. Нет, нет, нет. Ну я с, я как бы с морской пехоты, но я не. Дальневосточная. Балтийский флот, Балтийский, ну Калининград же. А, ну да, я забыл про Калининград однозначно. Кстати говоря, загнали нас там флот в банку, и не дай бог, что, может, оттуда и не выйдем. Нет, наш флот, за наш флот надо быть вообще спокойным. Я точно спокоен за наш флот. Ну, у я... нас же калининградский флот самый, ну, не самый, Калининград... но очень крепкий. Калининградский флот, понимаешь, в чем дело? А, а, не, не Палки. самый, самый мощный у нас все-таки северный. Ты не выдумывай. Не, я не про мощность, я имею в виду, что ну, у нас тоже крепкий один из... Да у нас, в принципе, все. Каждый флот у нас... Сколько их? Шесть, да, у нас? Пять? Ну, Черноморский, Если считать, Каспийскую флотилию, э, Тихоокеанский, Северный, Балтийский, ну, и Каспийская флотилия. И флотилия. Да. Пять. все таки пять. Ну, теперь у нас и Черноморская тоже флотилия. Скаж, <с> скаж, <с> да, скажем, <с> точно. Скажем... Ну, Черноморский флот, он как бы тоже есть, и флотилия тоже. Нет, наверное, если ну, у возможно. флота нет флагмана, то это флотилия. Не выдумывай. Морбех. А у черного. Я, ну, нет, я в этом может быть не просвещен на самом деле. Ну я же Ватману тоже другое, но такие элементарные вещи, но морпеху бы знать. Не, но... не, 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 я. Да тут я могу быть уверен, что если у парней спросить, они тоже как бы не особо в курсе. У нас замполиты не так хорошо работают. Ну, я не замполит. Я начальник юридического отдела Я к тому, что транспортного буду знать. Спасибо за информацию. Если флота нет флагмана, то это не может быть флотом. Когда гибнет флагман, флот становится флотилией. Ну, то есть, типа, крейсер Москва, смысле, вы про это имеете в виду, все. Ну, конечно. Значит, флотилия? Конечно. Куда ж ты? Куда ж ты? Здорово. Жаль, что ты не пойдешь за крейсером Москва сегодня, но обязательно рано или поздно ты за ним э, отправишься. Партизан. Спасибо. Uh -huh. Глава семьи Орловых. Ай ты, князь. А не мой стакан, честно сказать. Ну, помой. Она не отмоется. Запустил. Не, я заказал черный стакан Солберса. А когда наливаешь на нее кипяток, он становится белым, и его вот семья Орлов... Подсунули. Враги да. интервента подбросили. А? Враги горю интервента подбросили. Да, а почему враги орловы Что там такого? Да, ну так вот когда-нибудь... Окажешься где-нибудь в столу врага, нальют тебе, значит, враг чаю, а он тебя на чашке семья Орловых, и все, и раскололи. И будешь тогда Нет, рассказывать наверное, на допросе будет. в гестапо, что я не я, ката не моя. Правильно? Да не нервничай, не, не, не нервничай. Ты сам-то откуда? Я родом из Дагестана, а вы... Из Дагестана? Да. Я родом из Белгорода, Россия. Белгород? Но я служил в этих краях. У тебя, 20... у тебя практически безупречный русский язык. Да не практически, а безупречный. Ну, я вырос в России, получается, учился в школе, где учат русскому языку. М -м а Дагестан не Россия. Россия. Ну а что ты противопоставляешь? Вы раз в России говоришь. А вы а вы говорите то, что у меня русский язык безупречный, как будто я. Как будто вы что? Знаю, как будто я с гор, или не знаю, там, не учился. Почему я стране, а что, В горах не учатся, другого... вы считаете. Не, вы так сказали, как будто я с другой, это, с, другого, с другой страны точнее. Это вы так сказали, как вроде Дагестан другая страна? Я не вы я родом из Дагестана, но вырос -то я в России. Не, я сказал, я, не, вы не дали мне договорить, я родом из Дагестана, но сейчас нахожусь в Питере. Не, ну вопросов не имею. А на кого учитесь? Я отучился, я сейчас работаю. А кем работаете? Я работаю главным оператором ТСО. В службе безопасности. В Федеральной службе безопасности? Не-не, не федеральная. Служба безопасности в Газпроме. А, -а, а. Миллионер, значит. Да не, не сказал бы. В смысле? Ну, в Газпроме одни миллионеры работают. Ну что вы у меня в заблуждении Не, миллионеры это начальники, а мы простые рабочие. Да ладно. У меня тут э -э, многие мои сотрудники мечтали дворниками в Газпроме работать, а вы говорите простые рабочие. Может, там заоблачная зарплата? Или все уже, лафа прошла? Ну, не сказал бы заоблачная. Ну, больше, чем в армии? Или меньше, чем в армии? Ну, в армии контрактнику платят 250, по-моему. Ну, это без боевых. Да, без боевых. Ну, смотря на должность, название. Mm. А тут 150 только. Так давайте ну, к нам, моя... что вы вот это себя мучаете нищенскими газпромовскими зарплатами. Именно моя... Должность 150. Так да бросайте, какого черта? А куда? На СВО. Зачем мне на СВО? Ну, Родину защищать. Ну, я Родину свою защищал в свое время. Опять вы меня ставите в тупик. Где же вы защищали Родину свою? И что такое ваша Род... Родина? Я с, 23... с 22-го года по 23-й год, с августа до июля, до, да, до 9 июля. Служил в Курской границе. С августа, да. А, июля, это год, что а, ли? Су, суджан, суджанский, суджанский район село Гуева А, так вы э, срочную службу и попали, так сказать, э, в самое... Самый... Да, а. у меня, я попал в боевые, да. Я принимал, я водитель миномет, минометной батареи. Вы минометчик? Я минометчик. Ну, так возвращаетесь, у вас опыт есть. Не хочу. Ну почему же? В этом нет необходимости. Вопрос не в необходимости, вопрос в вашей любви к родине. Я люблю свою родину. Как вы думаете, у нас в Белгороде платят 4 миллиона 200 тысяч рублей за подписание контракта. Есть ли необходимость у нас в боевых единицах в виде людей, если мы платим такие деньги? Я я вот мне ни копейки не платили. Мы вы уже были короче. срочником, а сейчас подпишите контракт? Но я же принимал боевые действия. Почему по документам я в части, а нахожусь на границе? Потому что вы по документам э, принимали присягу Российской Федерации и обязаны в связи с этой присягой защищать свою родину. Вот начнется мобилизация. Вот, если На мобилизацию все будет бесплатно. а сейчас... Если начнется, вот если мое имя будет в списках, тогда без проблем. Меня если зовут, я пойду, а пока нету необходимости. А всё понимаете, хорошего. что может произойти? К тому времени, как начнется мобилизация, может не стать и Суджанского района, а потом и Теткина, а потом и Шебекина, а потом и Белгорода, и Курска. Ну, об этом, об этом пускай власти думают. А, вам, а думаю. вам наплевать, да? Мне не плевать. Ну, насколько, меня... я, и насколько я вижу, вы м, совершенно не интересуетесь судьбой России. Может, вы интересуетесь судьбой Дагестана? А, а, а судьба Россия, этот, а Россия интересуется моей судьбой? Конечно, вас же призвали в армию, привели к присяге, устроили работать в Газпром. Это же государственное. это, я своими силами, я учился ну, это же 5. государственное предприятие на 51%. Но я учился на это. Ну так что за ваше так обучение, не наверное, что же тоже Россия платила? или Дагестан? Нет, я учился своими силами. Но за обучение же вы не платили, вы же на бюджетной основе учились. Да. Вот за счет государства. Ну да. Угу. А вы говорите, интересуется ли Россия вам. А Теперь Россия просит назад, приходите, мы вам пока еще платим за это. Россия пока не просит этого у меня. Я еще раз повторяю. А как вы думаете, лет, если у нас стоимость подписания лет? контракта 4 миллиона 200 тысяч рублей, это а просит? Это просит Россия или нет? А вам сколько лет? Ну что вы съезжаете с темой? Мы с вами весьма серьезную тему обсуждаем. Почему возраст, вы тогда не Мой возраст думаете? не имеет никакого значения. Ну то, если не имеет значения, берите автомат и идите. А я так и делаю. Ну, молодец, значит. И вас призываю. Меня не нужно призывать, почему? я сам знаю, что Почему у вас не нужно? Как раз нужно. Ведь защита по России – это э, обязанность э, каждого. А я его. Здесь, каждого я гражданина работаю. Российской Федерации. Вы, я гражданин Российской благо, Федерации. Я работаю здесь во благо России. А России нужна защита с оружием в руках? Качаем газ, не перерабатываем его. Кого Возмас вы перерабатываете? Продаем. А? Вы же начальник охраны или там ну, с рабочей охраны? перерабатывать, вы перерабатываете? Ну, здесь, вы здесь, здесь, ничего, никакого продукта вы не производите. Вы просто что-то охраняете. Мы здесь защищаем этот продукт. Охраняем. Вы просто что-то охраняете, чтобы ваши же рабочие ну, вот его этот, не разворовали. Это. Да. Ну и все. Ну, есть же в этом толк? Нет. Не малейшего. Просто не хочу я идти на войну. Мне ну, это не нужно. Так так и да. скажите. Не хочу я идти на войну. Что я на вас время трачу? Пойду на другую нибудь тратить время. Давай.